Всем привет, всем подписчики мои. И сегодня с вами мы едем снова на тот лесной канал, который мы нашли в прошлом ролике. Что ж, это будет вторая часть моего выживания. Сегодня, к сожалению, собак я не возьму, поскольку летает куча шерсти, вы сами понимаете. Но если вы хотите, чтобы чаще вы хотели ролики с собаками, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Но мы не будем тянуть кота за хвост и начнем. Короче, все, уже сидим в машине и скоро уже поедем. Желаю вам приятного просмотра, ребята, и уже сели в машину и скоро поедем. Ждите. Короче, ребята, все, мы приехали в такой замечательный канал. Ну что ж, это будет вторая часть моего выживания. Сегодня будем, наверное, сидеть с костром. Вот, так как мы тут планируем посидеть до темного вечера. Но сейчас мы, как всегда, что будем делать? Правильно, купаться. Давайте. Сейчас все, ребята, давайте сейчас наконец-таки нырять в воду. Так, крутой спуск, конечно, ну ладно. Класс, вообще. Да. Сейчас буду пробовать с моста прыгать. Короче, по вертикали, конечно, немного неудобно, конечно, забираться, но что есть твои. Короче, хвороста вон я достаточно насобирал. Сейчас будем поджигать бумагу, кидать в костер, и так он скорее разгорится. Сейчас все будет. Короче, друзья, накупался я после вот этого всего плавания. Плавать мне, конечно, понравилось. Сейчас будем разводить костер, потому что хочу немного согреться. Вот сейчас буду тут ходить, искать себе хворост. Вот я уже нашел тут себе вот такое вот местечко. Сейчас надо, конечно, прибраться. Так, сейчас. Так, тут как раз уголь есть. Сейчас тут куча всяких палок валяется. Сейчас вот улитку вот эту сейчас нужно вот так взять и выкинуть. Фух. Так, сейчас будем искать сюда веточки. Сено в улитках. Но ничего страшного. Вот такие вот палочки берем. Также я взял бумагу с собой. Так. Вот так вот берем. Зажигалочку взял. Короче, ребята, сегодня принял решение ночевать в лесу буду. Построю себе какой-нибудь шалашик и заночую здесь. Как раз таки будет 24 часа в лесу. Если вам понравится этот же формат, то тогда, возможно, если у меня будет возможность, я как раз буду выезжать в лес, буду ночевать здесь. Все зависит только от вас. Если вы поставите лайки, подпишитесь на канал и порекомендуйте это видео всем своим друзьям. Ладно, ну а сейчас пойду строить убежище. Короче, ребята, все. Лег я в шалаш мой уютненький. Все, я буду ложиться спать. Кромешная темнота, но я ничего не боюсь. Все такое. Вот. Продолжение выйдет только под утро. Желаю всем спокойной ночи. Всем пока. Боже, друзья, наконец-то уже наступило утро. Ночь была, конечно, очень тяжелой. Там мы ходили какие-то звери, но, к счастью, у меня же огонь был. Вот. У меня, собственно, так все и получилось. Что ж, на этом мое выживание заканчивается. Но если вы хотите продолжение моего выживания только уже в других местах России, то поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, пока.